44 года спустя легенда советского кино, югославский актер Гойко Митич снова приехал на Кавказ. Эта встреча стала возможной благодаря его другу Эльбрусу Уртаеву. Несмотря на свою занятость, Гойко Митич нашел время, чтобы пообщаться с восторженными поклонниками. Его преданные зрители задолго до появления знаменитого Чингачгука собрались на ипподроме. Поклонник актера Дмитрий Яковенко впервые увидел фильм «Сыновья Большой Медведицы» с участием Гойко Митича в 8 лет. С тех пор он всегда мечтал о встрече со своим кумиром. Любовь к творчеству актера и стремление быть похожим на отважного героя он пронес через всю жизнь. И эти качества передал своей дочери. Вот такой мужчина. Я подражал его во всем. Законный спорт пошел, с лука стрелял, копье кидал, только чтобы быть похожим на Гойко Митича. Конечно, я уже лысый, а он седой. А я, как дочка, всему этому свидетель. У нас очень много сувениров дома. Каждый наш маломальский знакомый считает своим долгом привезти нам с любой страны мира индейца. У нас и подсвечники индейцы, у нас и маски настоящие обрядные, у нас и маски с перьями. В общем, у нас вигвам, приходите к нам в гости. Добрые полчаса поклонники не отпускали актера к лошадям. Он раздавал автографы и фотографировался со своими фанатами. Гойко Митич рассказывает журналистам, что хочет посмотреть здешних скакунов. Ему 74, но он, легко оседлав коня, дает импровизированный мастер-класс вместе со своим другом Эльбрусом Уртаевым. Когда люди приручили первого лошадь, до сих пор лошадь всегда помогала. Но сегодня у нас машины, вот такой другим белым, но лошадь осталась. День был полон приятных встреч и сюрпризов. Вечером Гойко встретился с журналистами. Узнав об этом, некоторые поклонники нашли возможность попасть и на эту встречу. Искренние признания и слова восхищения в адрес легенды смутили актера. Для меня вы лично были эталоном мужской красоты. Я вам в этом признаюсь честно. Раз вот на все, позвольте мне вас... В кино Гойко Митич попал еще будучи студентом. Сначала эпизоды, массовка, затем последовали серьезные роли. Дебютировал он в фильме «Сыновья Большой Медведицы». Именно после этой картины предложения буквально посыпались. Актер говорит, что ему дорога каждая работа. Однако настоящей звездой его сделала роль Чингачгука. Однажды его даже приняли в семью индейцы, нарекли именем Волк. Такое, признается актер, случается лишь раз в жизни. Ich war Student Sporthochschule. Гойко был студентом педагогического института по спорту. Этого было достаточно для того, чтобы у него получилась такая фигура, и он очень надеется, что его фигура отличалась от фигуры вот этих культуристов. Wäre ich als Bodybuilder wahrscheinlich nicht in der Lage, alle Szenen selbst zu machen ohne Double. И он считает, что культурист не смог бы выполнить все те сцены, которые он делал без дублера. Встреча завершилась национальными танцами. Актера настолько тронул Хонго Кафт, что он и сам попробовал станцевать. В дар знаменитому индейцу преподнесли национальные сувениры. Гойко Митич проведет в Осетии еще один день, посетит выставку «Легенды Кавказа», увидит красоты Феогдонского ущелья и проведет мастер-класс студентам факультета искусств СОГУ. Залина Губурова, Ацамас Кочиев, Осетия ТВ. Thank you.